Сегодня у нас 1 июня. Вот наша опаночка. Такого количества воды у нас не бывает даже иногда весной. Опанка полностью вышла уже из своих берегов. Вчера здесь насчитала 10 бутонов было, но сегодня они уже все в водичке. Да, их уже прикрыла, бутончиков не видно. Так бы они уже сегодня, может быть, и раскрылись. Но теперь им надо опять вытянуться из водички. Тут у нас белая лилия, тут розовая. Ну вот, как у нас водичка вышла. Шифер практически закрыла уже. Уже подступает водичка к дорожке. Да, уже, уже вода возле дорожки. Да, такого иногда даже весной не бывает. Ну и вот наша вся красота. Чемура Туруси уже в воде. Ну, здесь воды не бывало у нас, наверное, лет 15, чтобы здесь стояла вода весной. Сегодня у нас первый день лета. Тимура Туруси в воде. Чесночок в воде. Выселка в воде. Ну, слава богу, с выселки основной урожай мы уже сняли. Плодоношение у нас в выселке началось с 15 мая. Ягодку мы собрали. А Ольвия, вот наша красавица, грядка Ольвии. Здесь плодоношение начиналось у нас с 5 мая. Ну, здесь уже ягоду мы собрали основную. дальше уже осталось совсем немного ягоды. Ну, увы, она уже вся будет. Уже вся будет гнилая. Вот. Ягода еще есть, но уже вот такой у нас в этом году будет урожай риса. Клубничка. Застилали клубничку палкой, чтобы она была сухенькая, чистенькая. Ну вот она у нас чистенькая, но не сухенькая. Да, на этой стороне, где у нас посажен наград, тут воды мало. Практически нет. Тут у нас сухо, вот только начинается здесь, на последнем виноградике. Так, папулечка тоже проверяет. Вот как идет течение через плитку. Вчера здесь воды не было. А сегодня вот какая картошечка. Вся будет чистенькая помытая вчера мы здесь ходили по дорожке воды не было сегодня уже О, какая водичка сельдерейчик вот посажен течение идет речка течет по нашему огороду. Вот лучок стоит, какой красивый. Чесночок. Финелла. Очень-очень вкусный сорт. Тоже его заслали травкой, чтобы она была чистенькая, сухенькая. Ну вот травка вся всплыла. Чесночок. Ну смотрите, как речка течет. Так. Не знаю, хватит ли высоты моих сапог, сюда, чтобы здесь пройти. Ой. Кажется, я уже набрала сапоги. Кабачки. Дальше уже. Сейчас я уже дальше, наверное, не пройду, потому что у меня уже в сапогах вода. А ну ка. Так, вот это я еще стою на плитке. Дальше, если буду ступать, все. Дальше у меня большие сапоги. Да, дальше. Ой, все, дальше я уже. 30 25-28 водичка Не. и вот сорт вибрант пишет цвет носы наверху и спасает это вся ягода наверху ягодка начинает поспевать. Если... это а, приплыла ягодка, это не видно. Это приплыла. Так мы вчера и собрали. Сейчас, сейчас. сейчас. Вот перчик вот кисло посажены водочек. Так и запишем. Вот и здесь новые скапушки посаженные. Принцесса. Принцесса минерального. Да. Потом еще два ложкой. Ну, да. между Очень красиво смотрится. Помидоры можно не поливать. Капельный полив этому году, я думаю, не нужно будет. Картошка двойной рядок делал в этом году. Вот. Тоже. Водички. Чесно, четко. Нет. Это Черный так будет собрать воду. Посмотри. Просто она наверху плавает. Красиво. Ты сливаешь. Бегу. И сливаешь. Сразу мытая. Мы так вчера и рвали. Очень интересно, забавно. Уборка классно. Просто шикарно. Биг бой в воде не раскисает. Вот она получается сутки постояла уже в воде, и ягодка не раскисла. Держится.